Всем привет, кто заходит. Сейчас я на телефоне тоже все включу. Привет, привет. Надеюсь, слышно. Сейчас проверим. Ну ладно, будем думать, что слышно. Всем привет. Давайте, кому нужны подсказки, пишите слово подсказка или подсказки. Я пока буду вытаскивать колоды свои. Вот. Свечку зажечь надо, да? Сейчас колоду достану, свечку зажгу. Здравствуйте, девчонки, привет! Анна Баирова, здравствуйте, Ирина, здравствуйте. Слышно? Хорошо, что слышно. Это просто отлично. Свечка, так, ой, свечка, спички. У меня еще пока не закончились вот эти большие. Я прям боюсь их. Они разлетаются иногда. Свечка, в общем, у нас будет тут стоять. Ее будет видно, поэтому... Правда, там огонючки. Слышно и даже видно. Это хорошо. Давайте будем смотреть подсказки. Так, Анна Баирова. Подсказка. Мария, добрый вечер. Подсказки на всех. Да, сейчас всем дам. Сначала Анна Баирова, потом Ирина, потом Мария. Давайте, Анна Баирова. Подсказочка для вас. Внутренний голос подскажет, как добиться желаемого. Внутренний голос подскажет. У тебя все получится. Анна Баирова, смотрим. Так, что тут? Сохраняйте спокойствие. Это лучшее, что можно сейчас сделать. Сохраняйте спокойствие. Спокойствие, главное спокойствие, как Карлсон. Сделайте себе чайку с вареньем. Анна Баирова, смотрим. Так. Будь экономнее. Никак у тебя не получается тратить деньги с умом. То ума не хватает, то денег. Вот как-то вот. Денег не хватает, да? Вот это лучший вариант. Денег просто не хватает. Так-то все правильно. Сейчас у меня тут, как всегда, места мало. Добрый вечер, Анна. Добрый вечер. Так, для Анны Баировой смотрим. Подсказка. Если вы не можете повлиять на ситуацию... Смотрите, фокусируется на огоньках только. А? Вот. Если вы не можете повлиять на ситуацию, отпустите ее. На огонечках фокусируется камера. Ах ты, не хочет. Послание из будущего для Анны Баировой. Смотрим послание из будущего. Все в жизни можно изменить. Если ты ничего не делаешь, чтобы изменить то, что не нравится, то ничего и не изменится. Просто сделай первый шаг. Смотрите. Вы можете все изменить. Это супер. Спасибо, Анна Баирова, вас тоже благодарю, что на эфирчик приходите. Давайте для Ирины посмотрим. Смотрим для Ирины. Подсказка. Позвольте себе быть не идеальной. Позвольте. Вы себе позволяете, я думаю. Все нормально. Для Ирины. Подсказка. Мечтайте и направьте свои финансы в эту сторону. Для Ирины. Ой, смотрите, что вам советуют. Выпей бокальчик. В любой непонятной ситуации выпей вина. Не нужно много, выпей один бокальчик. Ну или два. Действуй, действуй. Не пьете вино, выпейте чайку. Кофейку, все, что вам нравится. Шампанское, да? Так, для Ирины. Следуйте своей дорогой, и пусть другие люди говорят что угодно.
послание из будущего. Так, для Ирины смотрим. Послание из будущего. Тебе нужно побороть свой страх. Так, опять на огонечках фокусируется. Только действие побеждает страх. Боишься? Действуй. Действуйте, не бойтесь. Продумайте хорошенько и вперед. Вот, теперь для Марии смотрим. Для Марии подсказка. Все получится. Сейчас фокусируется, все получится. Мария, у вас все получится. Для Марии смотрим. Ой, так, сейчас. Я-то вижу, что там. На что сфокусировалась. Ну уже давай. Помощь придет с неожиданной стороны. Не отказывайтесь. Вот. Фокусировалась. Камера же, помните, у меня с камерой проблемы были. Пришлось новую купить. А новая фокусируется на тексте и на огоньках, как я поняла. Ирина, вам подсказки уже были. Сейчас Мария. Сейчас подсказки для Марии. Действуй. Чего ты ждешь? Сделай это. Лучше стыдно, чем никогда. Если тебе нужен какой-то знак от Вселенной, то это он и есть. Знак вам, знак подали. Действуйте, вам говорят. Вперед. Так, смотрим для Марии подсказка. Освободите проблему от эмоций. Останется просто ситуация. Так и есть. Так, для Марии послание из будущего смотрим. Такое послание. Остановись и оглянись вокруг. Ты упускаешь что-то важное. Что-то важное вы упускаете. Подумайте. Подумайте, не упускайте. Так, спасибо, Мария. Давайте для Аннет будем смотреть. Для Аннет. Подсказка. Подсказка для Аннет. Избавьтесь от неуверенности и пессимизма. То есть будьте уверены. Катя, здравствуйте. Можно подсказки? Сейчас у нас подсказки для Аннет. То для вас. Для Аннет. Подсказка. Так, ну-ка, фокусируемся. Не там фокусируется. Наберитесь смелости и решительности. Удача на вашей стороне. Почему не фокусируется? Что за безобразие? Ну тут видно. Наберитесь смелости и решительности. То есть это уже вторая карта, что будьте решительны. Не нужно бояться. Для Аннет смотрим. Ложь, смотрите. Здесь. Так. Фокусируйся. Вы не видите пока еще. Ну-ка, давай фокусируйся. О, тебе кажется, что это вранье. Так и есть. Сфокусировалась. В общем, кто-то захочет вам что-то такое вот соврать, и вы прям почувствуете. Вы прям почувствуете, что это неправда. Вот вы правильно почувствуете. Вот. Для Аннет смотрим. Подсказка. Вы не похожи на других. Даже не думайте меняться. Вот. Ой, одна карта оставалась. Ничего, что меня не видно, главное, чтобы на картах фокусировалась. Для Аннет смотрим послание из будущего. Ты ограничиваешь свои возможности, пора выходить из зоны комфорта. Смотрите, там целый мир открыт, мир огромный и большой, все для вас. Не ограничивайте. Ирина пишет: Алена, благодарю за чудесные подсказки. Прекрасно, интересно, успешной вам недели. Вам тоже. Вам тоже спасибо вам огромное, Ирина. Благодарю за подсказки, Аннет. Вас тоже благодарю, что пришли на эфирчик. Давайте будем смотреть дальше подсказки. Катя Валерьевна. Подсказки для Екатерины. Для Екатерины подсказки. Так, смотрим. Сделай передышку. Ага. Сделай передышку. Камера хочет фокусироваться на огонечках. Ну ладно. Так,
Для Екатерины смотрим. Подсказка. Маленькая колода сегодня не будет говорить. Смотрите, не фокусируется даже, да? Маленькая колода говорит, нет, не сегодня. Маленькая колода есть такое. Так, давайте. Для Екатерины подсказка. Расслабься. Не надо стучать в закрытую дверь. Расслабься. Пусть хорошее придет в твою жизнь само. Это просто супер. Представляете, как здорово? Вы такие сидите, пьете чай, чего-то там желаете, хотите, и это все само приходит. У меня, кстати, на телефоне зависло видео. Я не знаю, как у вас, надеюсь, что не зависло. Что-то не знаю, почему так. Буду мешать подольше, чтобы пока отвиснет. Может быть, у вас нормально, конечно. Почему же у меня... У нас еще будет 10 посланий из будущего, общий расклад. Поэтому, кто хочет посмотреть, сейчас посмотрите. Про передышку вообще в точку. Немного приболела, и сегодня так и подумала. Нужно тормознуться и отдохнуть. Да-да-да. Отдыхайте. А это, наверное, мне что-то с телефоном. Ладно, главное, на компе видно. Так, для Екатерины дальше смотрим подсказочка. Так, сейчас настроим сейчас. Вот, двигаясь к цели, не забывайте получать удовольствие от пути. Такая вам подсказка. Получайте удовольствие от пути, двигаясь к цели. Получайте много удовольствия от пути. Я вам желаю много удовольствия. Все хорошо, не висим, это отлично. Это у меня что-то с телефоном, значит. Глюкнул. Ладно, так. Послание из будущего для Екатерины. Послание. Смотрим. Эти трудности временные. Так, ну-ка настраивайся давай. Что ты тут безобразничаешь? Камера. Видите, скоро все наладится, наберись терпения. Какие-то трудности, если у вас есть или вот будут в ближайшее время, это все временно. Вообще не переживайте за это. Чего-то у меня на телефоне тормозит. Сейчас сделаем общий расклад. Ага, потому что у меня другой включен. Сейчас мы обратно. Так, 10 посланий из будущего будет. Я получила вопрос. Вам все подсказки в тему. Я рада. Благодарю вас тоже, Екатерина. Так, сейчас, Анет, посмотрим. Донат. Я забыла вообще это опять подключать. Так, написать надо же было. Сейчас я ссылку размещу. Забываю вообще. Если в начале не размещаю. Вот ответ на вопрос. Кому нужны вопросы? Там на 250 рублей. Пока что так. Вот, так, смотрим. Смотрю ответ на вопрос. Потом будет 10 посланий из будущего. Угу. Сейчас мы смотрим донатик. Так. Какой он вас сейчас видит? Для Анет смотрим. Какой вас сейчас видит Алекс? Какой он? Смотрите. Своей родной, во-первых, и во-вторых, семьей, своей семьей он вас видит. Анет, он вас видит своей семьей. Той, с которой, вот не знаю, дом полная чаша, видите, тут и родственники, и вы тут, и собаки бегают свои какие-то, да, как бы и дом большой тут, и уютно, и комфортно, он вас видит своей семьей. Вы для него как семья, очень-очень родной человек. Так вот он вас видит. Очень родной человечек. Вот такой свой-свой, прям обнять, прям зацеловать.
когда он думает и мечтает о вас, его переполняет, во-первых, чувства. Очень сильные чувства, очень такие эмоции, когда, вот, не знаю, вот любовь, у него хочется всю любовь подарить вам, всю заботу подарить вам. И его очень волнует нехватка чего-то. Он хотел бы вам, да, подарить весь мир, вот просто. Вот. Ему очень вас не хватает. Вот он весь, где тут он? Вот тут вот он весь в своих эмоциях, в своей любви, и он не может вам ее дать. Вот он вот в таких вот, ему не хватает вас. Он очень хочет приехать, очень-очень хочет приехать. Прям вот он еще вчера бы уже приехал. Я не знаю, он приехал или нет, но вот он хочет приехать уже, он давно уже должен был приехать, и если была бы такая возможность, он уже вчера бы уже был там у вас. Уже давно-давно он душой с вами. Хоть и не может приехать, но вот он сорвался бы в любой момент. Вот вообще, вот неважно что. Вот. Он хотел бы с вами отметить приятное событие. Он не знает, как будет развиваться дальше, да, но вот он хотел бы приятное событие отметить. Он бы хотел бы порадоваться с вами. Он бы хотел бы отдохнуть. Отметить то, что важно для вас двоих. Какое-то событие отметить. Сомнений нету у него, сомнений нету. Вот эта вот карта, то, что впереди вышло, это то, что здесь нету сомнений, вообще нету сомнений, страхов нету. Есть только то, что как бы вот он думает, что я ко всему подготовлюсь в будущем. Что бы ни было в будущем, он говорит то, что я ко всему буду готов. Что бы ни было, я везде подстелю соломки, если так, у него будет любой вариант развития событий, он будет готов. То есть он это берет на себя, вот эта ответственность. Здесь так. Когда он думает о вас, еще образ такой, знаете, что он немножко, конечно, на себя обижается, не то что обижается, он как будто вас оставил одну, да, и он из-за этого себя ругает, то, что вы одна. Вы для него такой образ, знаете, который очень притягательный для мужчин, которая очень красивая, независимая такая, знает, чего хочет. Вот. И ему очень обидно, что он как-то вот вас оставил одну. Когда он думает о вас, он думает, что вы такая классная, что вы достойны большего, и он расстраивается немножко, что вы можете по нему скучать, что он не может вам дать то, что вы хотите прямо сейчас. Вот так вот, знаете, как будто вы достойны многого, но вот из-за него вам приходится ждать, как бы, вот. Вот так он думает. Он очень хотел бы, чтобы между вами не было расстояний вообще. Он очень-очень много о вас думал. И, кстати, у него очень-очень там изменились какие-то мысли о вас. Он как-то много раз поменял мнение о вас. Как-то вот, знаете, думал так, потом по-другому. Как-то вот у него много переосмыслил. Вот на расстоянии пока вот он очень много думал и переосмыслил. Он понял, что вас нельзя держать, что вам нужна свобода, что вам нужно доверять. Вот. Вот это он понял. Ой, он готов для вас на все просто. Что он хотел бы вам еще сказать, он готов для вас на любые свершения. Начать все с нуля готов с вами. Вот, где угодно, что угодно. Готов подвиги совершать не только там финансовые, стабильность, защита, но и когда вы только наедине, там тоже подвиги он готов совершать. Такие, в общем, все, что хотите. Тут ответственность за вас он готов взять. Но больше всего мечтает встретиться и мечтает, конечно же, о детях. Опять 2 детей выпадает, кстати. Мечтает о детях. А вас
мечтает, вот как он о вас мечтает, когда вот вы и двое детей. Вот это вот для него прям мечта, мечта вот такая семья, когда вы рядом и двое детей у вас рядышком тоже. Бегает, играет. Вот об этом он мечтает. Как будто вы достойны большего, он считает, вы достойны большего. Вы такой для него прям ценный человечек просто. Очень много хотел бы сказать, но не говорит, пока не может как будто. Очень много хотел бы сказать. Много думает, да. У него пока много размышлений. Как сохранить то, что есть. Как приумножить и сохранить то, что вот у вас есть, будет. Вот, как вот он об этом думает. Да, он принимает решение о вашем будущем, о вашем переезде, о вашем будущем. Он сейчас будет принимать решение, вот у него в голове вот это вот. Да, он решил свои дела. Решил ли он свои дела? Смотрите, да, видите, вот эта вот борьба, когда вот он очень-очень сильно боролся, он достоин этой победы, то, что он заслужил. Вот его победа только от него зависит. Да? И вот он победил. Он все свои дела решил. Здесь прям показано, что все в его руках. Все в его руках, он очень-очень много боролся за то, чтобы вот у него было то, что есть. И сейчас он очень много может решить. Сейчас просто его будущее в его руках. Вот он сейчас может делать все для того, чтобы реализовать свое будущее. И у него прям все будет получаться. Потому что сейчас у него все дано для того, чтобы вот он ушел к своей цели. Все, чего он достиг своей вот этой вот, не знаю, силой к победе, веря в то, что получится. Большими усилиями он достиг. Да, решил свои дела. Молодец. Да, это нелегко ему удалось, но он прям молодец. Все, что вот он достиг, все, что у него есть, это его только заслуга. Как бы, ну, в том смысле, ну, с его стороны, конечно, вы его поддерживаете, это ваше, это тоже тут есть ваш вклад. Но вот то, что он сделал, конечно, он молодец. Да, он приедет в пути ли он, вот, ну, как бы, как будто здесь, знаете, все в свое время. Вот то, что он приедет в свое время, именно тогда, когда нужно. Это как будто здесь, знаете, это ваш человек, как будто он вам по судьбе. И вы не пропустите эти моменты вот общих встреч, свиданий, все, что вам должно вот предначертано, так сказать, да. Вот, то есть это он ваша судьба. Тут уже как вот все уже решили, так сказать, поженили. Да, прям молодцы, молодцы. Говорят, заслужили. Ну, вы заслужили романтику, вот этот вот, наконец-то быть вдвоем, и тут еще ребенка тоже вы заслужили, дети и романтику вы прям заслужили. Вот эту любовь, которая между вами, вы ее заслужили. Это не просто так, что вот, а вы достойны, так говорят, потому что здесь по справедливости, по честности, вы достойны друг друга. Вот, и то, что у вас есть любовь, это подарок ваш такой друг другу, не знаю, берегитесь друг друга и вашу любовь, потому что очень много мечт можете реализовать, особенно когда дети появятся. Тут прям вообще дети толчок дадут, чтобы двигаться вперед, да, тут как бы вообще еще больше движуха будет, да. Да, тишина и покой закончится с приходом детей. Но вам это понравится, вы будете очень довольны, вы будете вообще прям, ну тут все супер. Наконец-то все разрешилось. Но очень тяжело было ему. И вам тоже вместе. Вы для него прям родной человек. Семья, просто его семья. Бывает вот человек, семья. Обнимешь человека, я дома, да, все вот. Такой вот человек для него.
Вы его все просто. О, тут карта такая перевернулась, там любовь, морковь. Опять эта карта. Вот это вот. Когда любовь переполняет. Там еще другая карта была погулять. Погулять. Хочется отдохнуть, отпустить все, отметить. Просто праздник. Не то, что погулять. Погулять это значит отметить какое-то важное событие. Значимое такое. Что еще он хотел бы вам сказать? Он хотел бы вам сказать, что ему тяжело дается расставание с вами, вот это одиночество, потому что у него очень-очень много мыслей в голове, но он рад, что это наконец-то закончилось, и вот он приедет к вам, да, наконец-то это все. Ему очень тяжело без вас. Его очень расстраивает, он готов бороться со всем миром, но его очень расстраивает, когда вы не рядом, потому что любовь у него тут, любовь. Я спрашиваю, он еще что-то хочет сказать, а он все время что-то еще хочет сказать. Он хочет сказать, что дождись меня, я приеду, что я сделаю для тебя все, что ты хочешь, лишь бы все у нас было хорошо, да. Я к тебе приеду, мы поедем куда хочешь. Тут как бы вот тут вот что он говорит, я хочу к тебе приехать очень-очень, уже давно, в общем. Очень-очень хочет к вам приехать как можно быстрее. Ой, обнять, зацеловать, вот как раньше вот вы встречались, вот все это вот хочет. Нежности хочет. Много хочет сказать, соскучился. Соскучился. Вы его родная душа, вы его счастье, вы его семья. Ну, здесь, в общем, тут можно бесконечно, наверное, доставать, потому что он все время что-то хочет сказать. Да, вот. В общем, он очень-очень соскучился. Очень-очень. Да, и он говорит, вот то, что ты вот была одна, то, что ты была одна, переживала, да, это уже, видите, по башне все заканчивается. Что вот эти сомнения, они уйдут, переживать больше не будешь. Да, вот этих сомнений не будет, неизвестности, что там в будущем. Потому что он говорит, я подготовился ко всему, я хочу, чтобы наши мечты сбывались, я, в общем, буду готов к любому развитию событий, говорит, я буду готов. Ну все, тут, в общем, вот. Разговорчивый, да, он столько эмоций у него, он, знаете, он на позитиве, он его переполняет чувства, он хочет с вами поделиться, он хочет с вами душой отдохнуть и просто вот обнять, расцеловать, поговорить о будущем. Ну, он очень рад, что у него все получилось. Потому что очень было тяжело, и ему было даже тяжело с вами разговаривать, потому что он хотел бы вам хорошие новости сказать, и зачем вас трудностями грузить, да? Потому что он бы переживал из-за трудностей, и вы бы переживали, то есть на вас не хотел он это перекладывать, он хотел, чтобы вы его подбадривали бы, да, и как бы он бы так, ему бы так легче было. Он же знает, что вы будете переживать, если что-то там узнаете. Наконец это закончилось, теперь у него такой поток, он хочет все это вам сказать. Что наконец-то у него получилось. Молодец, да. Своим трудом очень много сил приложил, очень много. Сейчас подсказку посмотрим вам на ваш вопрос. Не начинайте новое, не начинайте новое. Вот то, что вы наметили, то и делайте. Давайте уже, да. Знаете что? Делайте то, что вы хотели. Вот. У вас еще много планов. Реализовывайте их. Вас тоже благодарю. Благодарю вас, Анет, тоже. Спасибо за ваш вопросик. Сейчас вернемся обратно к комментариям. Давайте дальше будем смотреть. Для Лидика подсказка. Лидик, привет. Встретимся ли с определенным человеком в ближайшем будущем? Подсказка для Лидика. Подсказка для Лидика. Подсказка для Лидика. Подсказка. Следите за поступающей информацией. Не знаю, не знаю. Следите за поступающей информацией. Говорят так. Всем ответила я. Теперь давайте будет 10 посланий из будущего.
Кому ежей, добрый вечер. Можно тоже подсказку? Да, давайте посмотрим подсказку, потом тогда 10 посланий будем смотреть. Сейчас быстренько для кому ежей посмотрим. Одна же подсказка получается. Кому ежей. Смотрим. Обратите внимание на свое самочувствие. Обратите внимание на свое самочувствие. Как вы себя чувствуете? Вовремя ли вы отдыхаете? Делаете ли вы зарядку? Так, опять на меня камера не реагирует вообще. Ой, ну, в общем, сейчас будет 10, сейчас реагировать должна, потому что 10 посланий из будущего. Потому что здесь текст, на текст она реагирует. Загадывайте от единички до десяточки любую циферку. Можете 2 цифры загадать. Будет послание из будущего. Загадали циферку? Давайте будем смотреть. Единичку. Кто загадал первую? Сделай сюрприз близкому человеку. Он нуждается в твоем внимании. Вот это первая подсказка. Ой, то есть из будущего. Да. Сюрприз надо сделать любимому человеку. Двоечки. Послание из будущего. Эти трудности временные, скоро все наладится, наберись терпения. 3. Кто троечку загадал? Нужно немного подождать, ни о чем не беспокойся, всему свое время. 4. Четверка. О, не сдавайся, доведи начатое до конца. Смотрите, там уже дверь победы. Вы там войдете и вам будут аплодировать. 5. Этот человек не враг тебе, дай ему возможность доказать это. 6. Кто загадал шестерку? Прислушайся к совету близкого человека, он прав и желает тебе добра. 7. Семерка. Ух ты, семерка, кто-то хочет тебя обмануть. Пожалуйста, будь осторожен, это предупреждение. Кто-то, может быть, захочет вас обдурить, обмануть, проверяйте информацию. Может быть, там скидка, а это не скидка. Обратите внимание на все. 8. Тебе нужно побороть свой страх. Только действие побеждает страх. Боишься? Действуй. Боюсь, но не буду. Да, десятки. Десятки. Ой, то есть это кто? Девятки вообще-то. Ну, девятки, десятки, ладно. Оставь это в прошлом. Пришло время отпустить эту ситуацию. Двигайся дальше. Дальше двигайся. Это было... Давайте еще раз девятки. Еще раз. Еще одна будет для девяток. Перестань бороться за признание людей, которые никогда не интересовались твоей жизнью. Верь в себя. И десятки. А то я перепутала еще раз. Твой ключ к успеху в знаниях. Пока есть возможность, всячески образовывайся, больше читай, запишись на курсы, учи языки, освой новую профессию. Вот так вот, десятки. Кому ежей, и вам тоже спасибо. Спасибо всем, кто на эфирчики приходит. Ставьте лайки и на колокольчик нажимайте, тогда эфирчики не пропустите. А то у меня тут шальная мысль залетела. Думаю, может, в другой день сделать эфиры. Так, давайте будем смотреть общий расклад, что делать и что не делать, чтобы неделя была хорошая. По-быстренькому посмотрим. 3 позиции будут. Можете любую загадать. Можете посмотреть записи, как угодно, в любое время. Первая позиция. Что делать, чтобы неделя была хорошая, что не делать, чтобы неделя была хорошая. Что делать, чтобы неделя была хорошая? Нужно делать все по-другому. Все, что было раньше, все, что было по-старому, уже так не получится. Уже старые методы не работают. Как-то по-другому на ситуацию посмотрите, по-другому начинайте разговаривать с людьми. Вот здесь можете сделать порядок дома, потому что у вас, возможно, дома есть какие-то рваные вещи, какие-то разбитые чашки, вот это вот все рваное, битое, сломанное из дома выносите, выкидывайте, что-то с этим придумайте. Вот, тряпочки там постирайте, нарежьте на лоскутки, там, не знаю, полы помойте, пыль протрите, заодно будет чисто дома. То есть здесь нужно все старое, то, что пришло в негодность, убрать, выкинуть. И здесь вы даже, знаете, можете неожиданно понять, вот, да, ну или, может быть, вы уже знаете, что давно уже не хотите общаться с какими-то людьми.
Так вот, вам говорят, что пришло время, но не хотите, не общайтесь. Вы же чувствуете, что уже все, как бы, и не хочется, и, не знаю, не ваш человек, например, кто-то, вот, да, вот, не обязательно там женское, мужское окружение, без разницы, в каких отношениях, коллектив, родственники, не знаю. И если вы чувствуете, что уже надоело, уже вот тут вот стоит, да, как бы уже, ну вот чувствуете, что пришло время, то это реально пришло время. Вы можете расстаться с тем человеком, с которым вам некомфортно. Это нормально в это время. То есть тут в ближайшее время может чиститься ваше окружение, кто-то уходить, это тоже нормально. Для новых людей пространство очистите. То есть вы с человеком отработали уже все, что можно было в ваши отношения. Что не нужно делать? Не нужно загонять себя в такие рамки, что нужно вот срочно сегодня там все там, да. Не наваливайте на себя слишком много дел, слишком много не думайте, то есть не хватайтесь сразу за 10 дел, например, не хватайтесь. Сделайте сначала одно, кайфаните, потом поблагодарите себе, я молодец, потом сделайте другое, да, но не надо сразу 10 дел делать за себя и за кого-то еще. Обязательно цените себя. Что не надо делать, нельзя себя не ценить нельзя, в общем. И не грузите на себя много. В общем, так, не думайте, не заморачивайтесь много. Пусть такая неделя будет у вас. Но нужно посмотреть, на все немножко иначе. Двоечки, что делать, чтобы неделя была хорошая, что не делать, чтобы неделя была хорошая. Что делать, чтобы неделя была хорошая? Нужно ценить то, что есть, беречь то, что есть. И никому не давать в долг. И самим не брать. Свое не отдавайте. Если вы чувствуете, что вы от себя забираете, то не стоит ничего давать. У себя не забирайте, в общем, ничего, если это вы забираете у себя. В общем, здесь нужно сохранить то, что у вас есть. Сохраняйте свои рамки, никого не пускайте близко. Если там кто-то на вашей территории или кто-то хочет проманипулировать, поставьте на место этих людей. Что не нужно делать? Что не нужно? Не нужно вообще придумывать себе, надумывать себе, накручивать вообще не нужно. Не нужно заниматься сразу тоже несколькими делами здесь. Если сразу 3 дела, то не стоит. Вы не сможете разорваться, вы можете что-то упустить. Поэтому сфокусируйтесь на одном, сделайте, потом принимайте за следующее. Здесь как-то так. Давайте. Что делать и что не делать, чтобы неделя была хорошая. Третий вариант. Что делать, чтобы неделя была хорошая. Что не делать, чтобы неделя была хорошая. Что делать, чтобы неделя была хорошая? Здесь прислушаться к своей интуиции. Прислушайтесь к своей интуиции просто. Не знаю, если вы опоздали на автобус, да, то сядьте в следующий. Это к лучшему. Не надо сетовать на судьбу, то, что вот, я там то, сё. Нет, все нормально. То есть прислушайтесь к интуиции, потому что то, что происходит, это к лучшему, не переживайте. И вообще здесь не нужно бояться. Идите к своей цели, не слушайте никого. Все ситуации как-то будут обстоятельства складываться так, как лучше для вас. Поэтому не переживайте, если что-то получится не так. Значит, это для вас лучше было. Что не нужно делать? Не нужно делать все по плану. Но здесь так, не нужно углубляться, не нужно делать все по плану, не нужно думать, что квадрат это квадрат, круг это круг, да, потому что здесь нужно прислушаться, вам нужно к своей интуиции прислушиваться, не к логике, не к тому, что вы видите к своим глазам, а к чувствам, к интуитивным притом чувствам здесь надо прислушиваться, не к мирским этим, не знаю, не к материальному, а к духовному как-то больше нужно быть ближе, на этой неделе так, И тоже деньги не давайте, не стоит. Взаймы там, нет, скажите, нельзя мне сейчас. Такие получились раскладики. Сейчас я быстренько гляну. Нет ли там донатиков, а там донатиков нет, правильно? Да. Все, я все ответила. Значит, раз я все ответила, все подсказки тоже, значит, нужно заканчивать эфир, как думаете? И тогда мы с вами встретимся в следующую субботу 21:30 по московскому времени, но это не факт, поэтому нажмите на колокольчик. Лайкните тоже, да, там, подпишитесь.
Подсказки у нас на эфирах бесплатные. Напишите слово «подсказка», и вам будет подсказка на этой колоде. Ну или на 5, если напишите подсказки. Да, у нас на общих раскладах, на общих эфирах вообще расклады. Ладно, в общем, посмотрите запись, если что. Подписывайтесь, приходите в следующую субботу на эфир. Подсказки у нас бесплатные, вопросы у нас за донатики, если хотите. Вот. Ну, можно и по подсказкам там определиться. Вот. Так что давайте, я вас обнимаю, целую. Обнимаю, целую. Увидимся с вами в следующую субботу. Обязательно приходите. Буду рада. Все, всем пока. Кнопка, где ты? Кнопка.